нейтрализация свободных радикалов и так далее. Мы помним, что в алоэ вера около 200 биологически активных веществ. В меде мы еще добавляем к этому 150. Это не означает, что сумма равна 200 плюс 150, 350. Нет. Часть этих веществ, они будут одинаковые, а часть разные. И помним, что мед, он служит как природный антибиотик. Дети не любят мед. Вот формулу мед дети не любят. Но, обращаю внимание, если у ребенка ухо, горло, нос, бронхи, легкие, вот эта формула, она подействует на него намного эффективнее, чем персик. Понятно? То есть это можно иногда как лекарство использовать. Так, какие программы мы решаем гелем мед? Ну, Daily Essentials я сказала, все болеют, я здоров, свободное дыхание, общий обмен веществ.